выскочить со здания. Вот. Наши МЧСники, которые должны да. разворачивать, да. Идем в обратную сторону. Вот это бывает стоит. Збройні сили надають допомогу цивільному населенню, в перевезенні вантажів гуманітарної допомоги. Це вже у нас третій конвой гуманітарний який привозимо. І наші Збройні Сили завжди готові прийти на допомогу нашому населенню. Стоїть зі одного поки. Подушки, одеяла, нам привезли продуктовые наборы. В условиях, в которых находится город, это крайне важно, потому что у нас очень много людей, социально незащищенных слоев. Пенсии только вот недавно возобновились эти выплаты, поэтому люди очень нуждаются во всем этом. А подушки, одеяла в этих условиях, в которых у нас есть более 200 пострадавших домов, поэтому это очень своевременно и очень важно. Поэтому мы искренне признательны, что наконец-то на наш город обратили внимание и благодарны всем ребятам военным, которые обеспечили доставку этой помощи, сейчас помогают нам в разгрузке. Вот это принимается. Также макароны. По тысячу всего. Сколько лет в машине? это тоже чуть-чуть меньше немножко. Ну как раньше, чего-то тысячу. Знаете ну, почему? Ничуть.